Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Его Бум. Сегодня я с вами начинающий видеоблогер. Сегодня я с вами начинаю снимать видос, пранк. Стучимся в двери и поехали. Со мной друг Никита. Пацаны, держите двери. Вот эти две двери держите. Держите сейчас. Я первый. Посильнее. Давай я. Блин, никто дверь не держит. А может тут идем? Согласен. Никита, может быть, откроем лучше дверь, вот так вот за ручку дернем, так будет прикольнее. Что, пошли? Ну, за ручку лучше дергать такое. Сейчас уже день, светло. Кстати, я сняла прошлую часть, но я ее не выложил, ведь там было темно, ничего не видно. Ты... Давай сюда. Сюда. Это, подержи дверь. Подержи. Сегодня я здоровалась. А вы что дверь не держите? Держите дверь. По-моему, я слишком громко постучался. Нет, он упал, но он встал. Он упал, но зато он все-таки встал. Ты только меня мои давай сюда в этот дом пойдем. Да, в старую квартиру университетов. Кстати, мы сейчас находимся в городе Байкальске. Это очень маленький город. Кстати, город называется Байкальск. Да. Маленький городик. Городок. Вот так. Сейчас мы проходим. Ну, давайте, в принципе, вот в эту, наверное, постучим. А, нет, там замок. Там замок. Так, блин, там тоже замок. Что за нафиг? Вот тут замок. Опа, вон там нет замка. Можно туда сходить. Пошлите. Пошлите вот в этот дом. Такие. Я старался, меня ничего не терял. И сегодня мы с пацанами. Вот это Его. Это Держи. Пазенпров. Держи. Мы снимаем, короче, пранки. Все держим. Давай. Чего не волнуйся, нас не заметит. Пошли мы тут. Пошлите. Ну, блин, это слишком долгая дорога сейчас будет идти. Я, наверное, это вырежу отсюда. Ну, чтобы вы не слушали, как я нудно разговариваю.
Лук. О, кстати, помнится, я один раз увидел, это здесь было открыто, там была труба белая, и там я чуть ли мерещилась, как будто это какой-то клон был. Страшно так было. О, вы это видели? Вы это видели? Вот. Ладно, зайдем в здание. Так. Вот. Райончик тут такой. Никита. Стучимся в дверь. Привет. Привет. Только лицо старайся не снимать меня. Короче, сейчас я стучусь в эту дверь. Ну или даже я могу за ручку вот так открыть. Не, за ручку будет сухо. Нормально все. Ё-моё! Да, на эту дверь замок поставили. Когда не успели? Ладно, давайте в соседний зайдем. И там замок. Зашибись вообще. Паранкану. Но я думаю, будет интереснее, если мы... Думаю, будет интереснее, если мы возьмем вот... Кстати, это домофон. Да-да-да. Он будет веселее, если мы чисто откроем дверь или пнем его. Так... мы еще двери возьмем и все. Вон там. Да. А вы зачем вот так обходили? Можно было просто вот так идти и все. Ну, блин, не знаю, там бы палевно. Там, где? Допустим, надо лет нас. Короче, у нас фейковые сейчас имена, не настоящие. У меня Егобум. Ну что, погнали. Держи. Готов? Он сейчас нас через окно увидит, быстрее побежать. Хотя я придумал, давайте вот мы сейчас постучимся и встанем сзади двери, чтобы типа он как бы... Ну, я хочу послушать, как он будет там, его реакция, что ли. Ну, я придумал, давайте сейчас мы вот постучимся в дверь, вот, допустим, вот сюда выбежим и будем послушаем. Что правильно навел? Вы что, дебилы, что ли? Так вот каждый домофон говорит. Мы перемещаемся к нашей школе. Номер 12. Кстати, хотел сказать, учусь я не так хорошо, как вы хотели. А? Да, давай. И пойдем снимать следующий пранк. Да, сейчас мы закончим и пойдем снимать следующий пранк. Ага. Но это даже трудно пранком назвать, просто прикол. Пранк вот это чисто, когда кто-то берет, ну и когда кем-то подшутит, но он же потом это все рассказывает, а мы-то убегаем, поэтому пранком сложно назвать. Все закрыто. Вон там пацаны идут. Ладно, я это уже закончу. Ты, наверное, тоже? Ну да, я, наверное, тоже закончу. Всем удачи, всем пока. С вами был Егобум. Подписывайтесь,
ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. Всем пока.